Это самое необычное существо во всем мире. Попробуй угадать его название. Оно мягкое, без костей, а издалека его черный силуэт в воде напоминает летучую мышь с расправленными крыльями. Но если присмотреться, у него есть мягкое тело и два забавных ушка на голове, похожие на улиточные. Это морской заяц, необычное морское животное. Он не плавает, как рыба, а медленно скользит по дну, словно парит в воде. Некоторые виды морских зайцев могут быть ярко окрашенными, что делает их настоящими подводными красавцами. Жизнь у этих существ короткая, всего несколько месяцев или максимум год. Но даже за это короткое время они успевают оставить в океане свой загадочный и прекрасный след, удивляя тех, кто с ними встречается. Кстати, не забудьте подписаться на канал.